Балалайка. Какого хрена? Товарищ полковник, можно? Можно. Садись, сынок. В ногах правды нету. Ну и кто тебя так приложил? Я тебя, блядь, на такое плевое дело отправила. Рассказывай давай. Вот рапорт сижу твой, изучаю. Это было не плевое дело, товарищ полковник. Это было очень неплевое дело. Ты чё, блядь, весь дрожишь? Говори нормально. Мы с коллегой отправились по вашему запросу осмотр нашего участка. Мы ничего не нашли. Я нихуя не понимаю, говори нормально. Что значит ничего не нашли? Я тебе дала точный адрес. Подождите, товарищ полковник, подождите. Мы отправились по точному адресу, но это было немножечко позже. Ты куда пришел? Ты вообще, что ли, блядь, все перепутал? Ты у меня по 64-й пойдешь, блядь, подметать вон. Что Самого. дальше было? Давай мне рассказывай все по-нормальному. Когда мы прибыли на место, по вашему адресу, мы заметили гадалку, который гадает по телевизору, ну вы знаете, с шаром еще, в очках. Это мошенники. В любом случае, он бежал в сторону адреса, который вы нам дали. Это было публичное помещение, это была баня. Мы с коллегой прибыли на место и спрятались. Дальше что было? Мы ждали часа 2. Появилась машина. Цвет машины, номерные знаки. Номера мы не записали. Потому что вы дебилы, блядь, поэтому их и не записали. Ну, они отпечатались на На документальной съемке моего коллеги. Водителя мы тоже не рассмотрели, но когда они подъехали, вышла женщина. И вся она была облачена в чисто черные сапоги. И черный верх давал ей устрашающий вид. Из машины вывела еще несколько таких же. Мы всех очень детально засняли и все записали на микрофоны. Их там было человек 6. Эта женщина в черном подошла к охраннику, а тот ей и ответил, мол, у нас здесь дресс-код. Она кивнула, обернулась в машине, из переднего сиденья достала леопардовую шубу. Нет, вы представляете, летом в 30-градусную жару надеть шубу? Я не знаю, о чем она тогда думала. Ну так вот, она вернулась и своим девчонкам приказала раздеться. И уже после этого их всех запустили внутрь. Дальше, товарищ полковник, я буду основываться на документе и на оперативной съемке моего коллеги. Здравствуйте, а у меня вот гитару украли, я к кому тут могу обратиться? Пошел нахуй в дежурную часть. Извините. Дверь закрой. Эх, сынок, загнали всех. А дальше что? Ну а дальше начался сущий ад и хаос. Это была какая-то бандитская сходка. Куча девчонок, куча бандитов. И там был тот, которого я видел этой зимой. Что? Кто это? Да. У него перстни на пальцах, и у него очень здоровенный ствол. Вот как получается. Сначала ты выполняешь условия всей моей сделки, а потом предаешь и уезжаешь отсюда в мусорном мешке. Джеки, у нас все готово на Северном погосте. Согласна ли ты, моя девочка? А сколько их там было вообще? Было около 20. Ты, блядь, сейчас нахуй у меня пойдешь. Конкретно, сколько человек их было, сколько путан, сколько бандитов. Опять ты мне хуйню какую-то морозишь, блядь. Когда мой коллега зашел внутрь, рядом с этим малиновым пиджаком сидело еще две его девушки.
Во что они были одеты, я, увы, не обратил внимания. Но вот малиновый пиджак вроде проигрывал. Когда я в последний раз играл в карты, летели головы. Пита! Выиграл! Могла бы и поосторожнее. Подошла охранница и чуть Ты ему какой хуй несешь, с какими-то загадками городишь мне, долбоеб, блядь. Можешь говорить нормально или нет, а? Сколько можно уже, блядь, сидим уже, блядь, битый час, нахуй. Там случилась какая-то потасовка. Какая потасовка, блядь. Ну, в общем... Я смотрю, потасовка случилась. Только не с ними, а с тобой. О, вот и ты, дорогуша! Что ты с ними собираешься делать? И когда они уже все переоделись и спустились вниз, дама в черном начала их всех представлять. Пожалуйста, лучшие девочки нашего города, не то что эти пригородные прошмандовки. Я, пожалуй, возьму всех. Стоп, тихо. Я обещаю, никого не буду трогать. Девочки, за работу. Дама в черном вышла покурить, а красный пиджак стал выбирать. И одна вдруг на него накинется. А та, которая рядом с ней стояла, говорит: тихо, тихо, еще не время, не время. Какие же вы все красотки, ну просто глаз радуется. О, новенькая, вот ты-то и пойдешь со мной. Давай, давай, будет максимально приятно. Что потом началось? Потом начался сущий кошмар. Когда спустился малиновый пиджак вниз, а на руках у него было тело, труп. Какой еще труп? Еще, блядь, трупов нам нахуй не хватало. С этого и надо было начинать. Дебил конченый, блядь. Надо было с трупа начинать. Что там труп, блядь, был? Какой труп? Чей труп? Рассказывай. Труп был одной из девушек, которая вот одна из близняшек. Бабу убили, что ли? Да. И поначалу это все выглядело как немой фильм. Все девчонки закрыли лица. Юпитер тоже, уже переодевшийся, закрылся. И все ждали развязки. И тут пришла дама в черном. Отойди. Мне тут надо кое о чем переговорить. Да ты не усложняй. Я вообще здесь не виноват. Я пришел, она уже мертва была. Ты чё? Ох, нихера! Ты ствол-то опусти! Живой ты отсюда не уйдешь! И, кстати, на той, которая была трупом, что-то не было найдено отверстий пулевых. Что-то с ней другое, видимо, произошло. Потом началась перестрелка. А вы, блядь, что делали в это время? В носу ковыряли, что ли, стояли? Я не пойму, петухи, блядь, ебаные, натуре, блядь, я не знаю, как вас еще называть. Как тебе такой горловой сонет, ублюдок?
после того, как все друг друга перешмаляли, со второго яруса спустилась та, вторая близняшка, с которой я спутал. Я думал, она уже мертва, и труп это ее, но оказалась еще одна живая. Она взяла пушку этого в красном пиджаке и направила его на гадалку. Кажется, я вижу твое будущее, фокусник. Сейчас ты сдохнешь. А ты какого хуя, блядь, туда один-то попёрся, блядь? К стволам, к трупам. Ты почему наряд не вызвал? Все, нахуй, свободен. Забирай свой нахуй рапорт, я ж заикаться, блядь, начала. Все нервы мне вымотал. Придурок, блядь. Иди нахуй все переписывай. И форму приведи, блядь, в порядок. На помойку пойдешь. Гражданочка, мне тут где-то друг. Шел нахуй отсюда, блядь, бомж ебаный. Еще раз сюда зайдешь, блядь, наряд вызову. Иди в дежурку. Дебильный день, блядь, какой-то. А это кошмар, блядь. А да, на долбёбе, блин.